Мне 31 мая, самое доброе утро, 2013 год, и я пришла в Victoria Spa. Опять-таки, чтобы сделать еще один курс липо... Фу, господи, при чем тут липо? Мезотерапия. Вот тут они по телевизору крутят постоянно, что они делают. То есть из некрасивых женщин делают красивых. И из не очень молодых делают очень молодых. Сейчас я спрошу, может быть, мне разрешат, чтобы я сняла весь процесс, как это будет происходить с моим лицом. Надеюсь, мне позволят. Итак, поехали. Итак, can you show me what will you put on my face? What it's not here. Italy, it's Spain. Spain, uh-huh. Can you just show me? There. Mm-hmm. Фидерма. Окей, thank you. Угу. Вот это вот этим будут наполнять мои глазоньки. Мои очень. Окей, я. Все. Вера, сделай мне больно. Верка, сердючка. I'm talking Russian. I'm sorry. I'm commenting in Russian. No problem. Итак, вот так вот все это происходит. Ничего не вижу, куда я камеру ставлю. Вот сотня уколов в лицо и столько же уколов в шею. Что не сделаешь ради себя, любимый. Или видно, что там у меня сейчас на лице. Коробу. Вот так вот экзекьюшн такой. Женщины сами над собой как издеваются. Позволяют вот такие вот. А говорит, зашел менеджер. Говорит, да, хочу посмотреть, как ты работаешь. Поставил 2 минуты, ему стало плохо, ушел. Это не для всех, это только для смелых. Окей. Next. Side a little more. Perfect. Here, I have to go around. What if you shut it on the vein? It just makes a little more bruising. It's okay. A little more uncomfortable? It's good. I'm just ready to sneeze in because when you're near the nose, it's make you sneeze. You need to go ahead and sneeze? No, not yet. Так, еще кусочек. Что осталось от моего лица? Все уже исколото. Пошли на шею. Mm-hmm.
more sensitive area. Mm-hmm. Working to shut down these little wrinkles around the mouth. Окей, с лицом закончили. Она сказала, что я best patient ever. Yes? Yes. Что я самый лучший пациент, который она когда-либо видела. And chicken. I'm okay from here. А ты делала себе? Her face is done. Лицо уже сделали. Перешли на шею. I told her you've never let me do this to you, you're a chicken. Maybe just in case Lutus, the cochlear is not going to be done yet, there is a lady for the Botox also, just in case. Помнишь, that one's used up, do we have one in there? Yes. I'm not worried about her being numb enough. I think she'll be is this the... the cock. So cute. Наслаждаешься? Угу. Так и шею уже все. А, нет. Классно. Want her to spray out in the rain. Бэби-садистка. Tell her. She said I'm sadistic, didn't she? I had a doctor tell me once that a sadist and a masochist makes a perfect marriage. That's actually very true, I would say. А ты записываешь? Не знаю, что я снимаю там. Я потом подредактирую, уберу что-то. Try.
try to make sure I hit each of these lines in the neck. It's easy when you've got perfect patients that are so still. She said, "I'm the best patient." Oh yeah, ever. Hildy was a lot more difficult than this. Not really sure. Well, yeah. Not because she did meant to be. She just had a harder time tolerating it. Я никогда ничего не боялась. No, we Russian women like that. У меня подружка в Ялте, она садилась. Masochist. В зубное кресло и кусала врача, кусала ему руки. Oh really? Mm-hmm. She has a friend, and she would go to the dentist. She would bite the stomatologist arms and hands. Она понимала, что надо делать, но все равно она так боялась. I bit my dentist's finger one time. You did? You do? I was a child. Yeah, I was a child. And he was telling her about his tennis game and how he had missed a hit because his wrist turned. Okay. Continue. I'm gonna let you enjoy. Thank you. Okay, turn your head to the side. Okay. Just a few more. Right here, one more line, and then we'll go down on the chest. Wash the gel off the chest and then you do that. Okay. Немножко слегка так болюсенько, конечно, чувствуется укольчик каждый, хоть и лицо было покрыто предварительно специальным растворчиком, таким лидокаином, но все равно чувствуется немножко. Я так пальцами на ногах, я показываю, что мне больно, не больно. А так я внешне спокойна абсолютно. Мы закончили. Пытка уколами продолжалась, наверное, минут 40. Вот как это все выглядит теперь. Все наколото, наколото, наколото. Окей. Okay. Let's do it. Let's finish. Окей. Okay. С расплаты. Так. Нахожу свою карточку. Что, все, что ли? Да, час расплаты настал. А ты хотела, чтобы надо мной дольше? Да, я думала, что еще не будет. Это Аллочка, я называла Надечка очень долго. Оказывается, это Аллочка. Все, я готова. А сколько я должна? А я не знаю, спроси у нее, как всегда, наверное. А, да? Угу. Угу. И мне, пожалуйста, appointment на следующую пятницу на 11 o'clock. Окей. 11 o'clock. Так мы так говорим иногда на русском, иногда на английском. 11 o'clock. Боже, какая красота. Наколотая, перенаколотая. Наркоман. Ой, мне нравится вот это шумящее. Водичка, водичка. Ты такую ночью поставишь себе, вернее, в спальню поставишь, будешь всю ночь бегать в туалет. Шум водички. Очень уютненько. И я вот не сразу рассмотрела здесь лицо. Оказывается, вот тут спрятано лицо. Ну, вот на камере хорошо видно. А когда так смотришь неподготовленным глазом впервые. Ну вот и все. До встречи через неделю здесь же. Я сделаю 4 раза каждую неделю, а потом раз в месяц. Все, пока.